Наші вітання усім глядачам телеканалу Запоріжжя. Сьогодні ми знову пропонуємо вам переглянути сімейний альбом. Сьогодні в нашій студії дві сестри з надзвичайними можливостями. Доброго дня, мої шановні, рада вас вітаємо. Одна Мар'яна, одна Світлана. В чому вони проявляються ці здібності? Хто буде починати? Ну, наверное, по страшносту положено мне. И я бы хотела сказать, что все возможности, которыми обладает человек, так или иначе, в том или в другом периоде в нем проявляются. Mm -hmm. Поэтому вот э, с моей сестрой проявление наших э, способностей, которые уже были замечены другими людьми, они а в то время еще, когда мы внутри mm -hmm. боролись с ними, сами им не доверяли, они, конечно, произошли в разное время. То есть у меня получилась ситуация в жизни такая, что я еще не ходя в школу, уже чувствовала, что я могу сказать, какой будет ситуация, какой будет погода, или даже заказать погоду, потому что уже в начальных классах я как бы росла с бабушкой, с дедушкой в Мелитополе, была теплая погода, и мне всегда на день рождения, мне меня день рождения весенний, ранний, хотелось выглядеть очень красиво. И, конечно же, я всегда знала, что именно 3 апреля будет я Ярке сонце, я зможу одіять саме то, чого второго що одіть не лізя. З самого початку проєкту Світлана Довгаль привернула до себе увагу як нашої команди, так і глядачів. Про те, що вона потрапить до фіналу, не сумнівався ніхто. Адже з 27 випробувань Ясновидиця успішно подолала 24. Здібності яснобачення у Світлани розкривалися поступово. Спочатку безпомилкові виграші в лотереї, потім вгадування номеру екзаменаційного білету ще зі студентських років вона почала ворожити на картах. Дівчата збігалися до Світлани, щоб дізнатися про майбутнє кохання та подальшу долю. На диво всі її передбачення справджувалися. Риана, э, она была открыта для всех. Это любимица семьи, это сплошной позитив. Потому что молодшая, маленькая. Да. Она, да. была. Так. она да. впитывала в себя любовь э, всех близких, и э, она наслаждалась в этих лучах любви, и все это в ней как-то так трансформировалось. Она была очень мягкой, она любила всех животных, она руками буквально гладила какое-то животное, и оно тут же в руках у нее оживала. Она обладает уникальной, чистейшей энергией, которая передается ее uh -huh. ладошками. И, скорее всего, я не буду говорить много за Марьяну, но мне бы хотелось сказать, что она всегда себя э, слыхала глубже. Но две сестры, но вы очень разные. Марьяна, она такая мягкая, так, так. А Светлана, она такая больше эмоциональная. А когда она родилась, что вы чувствуете? Вот как вы ее восприняли? А, когда родилась Марианна, я не понимала, что у меня появилась сестричка. Угу. И э, Лялька я... с Да, да, да. И я в этот день э, проснулась очень рано, и мне позвонила мама с роддома, и говорит, Я говорит: "Я тебя поздравляю, тебе тебя сестричка". Э, я ей сразу сказала, говорю: "Я очень рада, но я об этом знала раньше, чем ты". То есть как бы э, ситуация рождения сестры для меня не была каким-то таким вот сложным моментом, но я все-таки оказалась к нему не готова. Потому что до этого mm -hmm. вся любовь принадлежала мне. А, и, собственно говоря, все, что происходило в семье, было все для меня. Конфеты, платья, подарки. А тут вдруг маленький ребеночек, вокруг которого все кружатся, вертятся. Ну, с другой стороны, я это рассматривала как новую возможность вылезнуть mm -hmm. из дома и побыть где-то наедине с собой, наедине с природой, с друзьями, потому что я, собственно говоря, была очень самостоятельным ребенком, и меня, собственно, не держали Ну, думаю. Светлана, мы сделаем паузу, сейчас посмотрим на вашей детские светлины. Ах, чего только не было с нами, первый шаг, первый класс, первый вальс, все, чего не расскажешь словами, фотографии скажут про нас всякого мы позабыли, Сколько снова забудем потом. Как она Светлана Довгальна, ну зараз и сейчас уже переходим к молодшую сестры. Вот что запоминалась с детства? Сестра, кем была для вас? Ну, сестра для меня была всегда примером. Я очень с детства Светочку очень любила. Вот все, что кто меня обидит, я всегда была тихим, спокойным ребеночком. Кто угу. меня обидит, я тут же Свете пожаловалась, и э, все проблемы, то есть, были у меня решены. Меня никто не обижал, потому что у меня была старшая сестра Света. Ну, а помечали уже туди надзвучайные издейности Светланы? Ну, конечно. Всегда вот какой-нибудь вопрос интересовал. Там, Света, что я получу на экзамене, допустим. Угу. Света говорит, не переживай, выучи там пятый билет и... Ну, это, это. Счастье, мать это, сестру. это очень большое счастье, да. Всегда за Света меня, ну, отвечала буквально все вопросы. Угу. Вот. В тяжелую минуту понятно, что Света всегда меня поддерживала. Вот. Но это просто счастье, что у меня такая есть сестра. Ну, сегодня вы кем есть одна для одной? Как часто вы встречаетесь? Две родные сестры. Ну, мы очень близкие подружки. Мы доверяем самые сокровенные тайны только Светлане доверяю. Себе и Светлане. Это больше просто, даже маме иногда не доверяю, то, что я могу доверить Светочке. Так, ну у нас есть возможность подавиться на Светлины Марьяны. Наших дней верстовые столбы Разлучалась То улыбку дарила мика. Мы будем переходить уже снова к Светлане. Да. Когда она решила взять участие в программе Битва экстрасенсов, вы волновались, и вы про это знали, она вам сказала, что она їде до Києва. Ну, конечно, сказала. У нас очень доверительные отношения, конечно, сказала, и мы очень переживали, переживали все наши родственники. Угу. Мы эти смс слали в неограниченном количестве. То, что мы... Реально переживали угу. за світочку. Головне завдання битви екстрасенсів – перевіряти надздібності. У цьому сезоні ми приготували 30 найскладніших випробувань. На наш погляд, звичайна людина не може пройти жодне з них. Втім, троє учасників зробили це. Вони насправді пройшли воду, вогонь і мідні труби та стали фіналістами. І саме серед них ви обрали найкращого екстрасенса країни. А ви не хотіли взяти участь в цій програмі? От не моє німножко. Це у нас свята. Угу, так ну ми сказали так про ваше дитинство, але ваше дитинство воно дуже було пов'язано з вашою бабусею. Чому вона вас навчала? Ви довгий час жили в родині, бабусі, дідуся. Я росла фактически в семье моих бабушки и дедушки. И скажу сразу, э, семья вообще у нас очень дружная. У нас очень любят маленьких. И по сегодняшний mm -hmm. день я очень люблю своих племянников, детей, сестрички. И она любит мою дочь. И на самом деле все, что происходит в нашей семье, это заложено, конечно же, традициями бабушки и дедушки. Потому что у нас накрывалось, у них был частный дом, накрывался вот такой вот большой стол э, на пороге, и и туда могли прийти все соседи со своими детьми, все знакомые все друзья я могла ехать допустим из какого-то города взять с собой подруг и наша бабушка всегда принимала всех с большим удовольствием Для всех находилось место нет места на кровати значит все будут пока там спать на полу. И у нас, собственно говоря, очень большая родня. У нас родня разбросана не только по всей Украине, но сейчас уже и дальние зарубежья, и угу. очень далекие страны. Но чем был интересен вот такой вот какой-то вот жизненный общий момент, что мы могли не все собраться на какой-то день рождения, что крайне редко случалось. Но если случались неприятности или какие-то проблемные моменты в семье, то вся семья бросала все. Ехали наши мужья, ехали наши друзья, ехали друзья наших друзей, звонили друзья друзей. И это все было вот такой большой-большой улей, в котором были одни пчелы. А, причем, семья отличалась очень большим трудолюбием, и в нашей семье нет никого, кто бы сегодня, допустим, ну, не хотел себя реализовывать в каком-либо mm -hmm. направлении. Потому что на самом деле а, все, что делал каждый человек, за ним было закреплено это действие до результата. То есть нельзя было просто взять веник, подмести и где-то его бросить. То есть если ты отвечал за порядок во дворе, то ты это делал до конца с любовью. И именно этому меня учил дедушка. Ми згадали і про бабусю, і про дідуся, не згадали про вашу маму. Да. До речі, яка е, пише дитячі книжки. так? Я можу да. так продемонструвати, така є книжка у нас, яка називається Міли звірюшки. Да. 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 А коли взагалі мама почала писати і от створювати книги? А, мама дуже довгі роки принадлежала тільки сім'ї, тільки сестрі. Вона допомагала рости дітей угу. е, її внуків. Але коли діти підросли... Она столкнулась с тем, что как бы сказки, которые были, они очень быстро вычитывались, и второй третий раз дети уже запоминали наизусть. И она поняла, что э, вот мои племянники, они очень развитые мальчики, и они уже буквально наизусть могли повторить каждую сказку, которую она читала для их возраста. Угу. И она начала использовать свои сюжеты потом дети стали сами помогать и подсказывать ей эти сюжеты и ее сказки очень близки сказкам Экзюпери "Маленький принц", где выполняет роль человеческого общения, значит животное. То есть на самом деле на примере животных она давала возможность детям воспринимать ту или иную науку, угу. науку быть добрым, науку быть счастливым, науку быть веселым, науку иметь большое сердце, жалость. Она учила мальчиков, они были очень шустрые с детства. И она учила мальчиков быть э, более такими э, как бы ну э, видеть чужое горе. Ну чужое... а вам она какие косы читала? Свои или чи чужие, как то кажут? Нет, ну она когда я когда, когда я просила про колобка, она читала, рассказывала про колобка. Угу. Ну и когда мама расскажет свою сказку, вот она рассказывала свои сказки. Мариана, она очень такая девочка мягкая. Мама все время ее сопровождала, мама все время была возле нее, берегала. И мама как бы вот как оберег семьи. Я не удержала... Я не было? Были, конечно. Были, конечно. Конечно, были. На самом деле, я всегда считала, что если моя сестра меньше, то конфет ей должно достаться меньше. Потому что так как она меньше ростом, то ей нужно есть меньше конфет. Ей нужно меньше ходить в цирк, ей надо меньше покупать игрушки. И все самые лучшие платья должны быть только у меня. Было такое. Так, ну как сегодня вы выховываете своих детей и уже своих внуков? Да, э, э, вы знаете, у меня есть одна очень хорошая подруга и она говорит, если бы я знала, какие замечательные внуки я бы детей никогда не имела, звучит совершенно как бы э, абстрактно да как угу. бы совершенно нелогично. но на самом деле что происходит в жизни человека? Пока росла моя дочь, да это, наверное, в жизни каждой мамы происходит. Пока росла моя дочь, э, у меня как-то особо времени не было чувствовать, что я мама, что она маленькая, принадлежать ее детству. Mm -hmm. Хотелось, чтобы она была самостоятельнее, взрослее, сильнее, умнее, быстрее, успешнее. И, естественно, э, я в этом плане не считаю себя очень хорошей мамой, потому что моя дочь очень быстро повзрослела.